Привет, Games и сегодня у нас будет реакция на синематик трейлер 5 главы Поппи Плейтайма. Я делал на... Ну все, у вас на экране появилась на четвертую часть. А, можете подивиться. Тоже. Ну и короче, в цей раз будем дивиться на пятую главу. Ставьте видео. Что я сказал? Короче, <laughs> заварите чай и берите печеньки, а мы будем сейчас реагировать. Ну сначала подивимся, а потом будем разбирать. Так. Икаясь игровая зона. На третью часть похоже. Так, ну больные, всякие генераторы пока что. Так, кресло, проект. Новая рука, ничего себе. Шелтая какая-то, прикольно. Так, ну, опять больница. Больница. Так, прототип. Боже, попис. В смысле их несколько, то есть три штуки. Так, Ага. Угу. мы от лица мы от лица прототипа бачим какой-то манипулятор. Так, лекарство. Невидимка. Кожухики. И писа грузка была на нем. А дальше дальше что это такое? Страшно. Черепчи что там? Что? Да. Да, ну... Да, ну... Да, ну... Давайте, я готов. Так две руки. ну... Показывай, показывай. И... Глава пята. Речи. ну... показывайте, показывайте. ну... Да, Да сюда, давай. Да. Так, 0 друга, 18, 20, 20, 2026, капец. Так, мы а, Ну что, давайте разбирать сейчас. Как бы будем разбирать трейлер. Начинаем разбирать. Быстро, ну мы бачим, то есть... Включайте свет и какая игровая локация, то есть маленькие хаги-ваги, Кэнди uh, кет. То есть, цейкость, наверное, похоже на кровать. То есть, возможно, какая-то кроватка для особых пациентов, там, типа, ну, как детская комната, чтобы дети, типа, сильно не переживали. Возможно, так. все, дальше у нас больница. Тут -то тоже достаточно интересный кадр, потому что какая-то сломана стена, то есть какая -то, как будто, может, штучка какая-то новая. И самое главное, это генератор. Якийсь, ну Похоже на генератор Або на какой бокс Возможно мы будем искать какие коробки Тоже возможно все, то есть Открыта дверь, это не так важно То есть такая Локация больницы а, Вот тут возможно Не знаю Какие-то инструктажи показывали. Ну я не знаю, просто все Типа, знаете, прожектор свита Не прожектор, а як его Проектор ну, короче, свита фигня, и там показывается изображение. То есть, вот. Сиденье тут. И там звук звуки прототипа. И что-то обваливается. И вот все тоже, но ну, дуже-дуже интересный кадр, потому что тут новая желтая рука. Слухи про прожет руку идущие, бляха с третьей главы. И нам ее наконец-то добавили. Вот все, подвидите. Она, кстати, похожа на фанатскую дуже. То есть тут какие-то, типа, знаете, пола для всего, для зарядки, там, да. То есть пальцы. Ну, короче, рука. Двигайтесь, якась, как будто, знаете, тренировочная зона. То есть, типа, тренировка. Для руки. Ага, это у нас та самая локация, которую мы разбирали уже с генератором. Только дальше нам показывать Тут много прототипов. И вот все тоже интересный, дуже интересный кадр потому что реально. Оказывается, от бошки Поппи, это похоже, наверное, на какие-то старые версии, то есть, вот тут какие-то радио, или какая-то меди медицинская фигня. То есть, этих бошек, оказывается, несколько. Интересно, вдруг прототип создать, ко создать, копии создать копию Поппи, которая будет, типа, погана. Интересно, это тоже прототип. И вот по этой капельнице идет вот эта самая слизь, которая была нам показана в предыдущем трейлере. тут якісь баночки. Ну, это не сильно интересный кадр, но мы играем за прототипа. И вот тут, видите, какой-то монитор. Вот, то есть монитор там с Маликом что манипуляторы, какие-то бумажки. То есть, всякая, знаете, лабораторная зона, да, вин. Против, возможно, кого-то создает. Ну, давайте, опять у нас баночки берете, видите на меня. И все. Видите, вот эта рука, это хаги-ваги. Вот а, все, новый монстр какой-то. Ну-ка, сейчас подивлюсь. Похож на какой-то дракона, чешу. Короче, на то фигню похожий. Вот все, что -то какие запчасти чешу куча крови э, какие-то разобранные детали макеты ну короче тут да он похоже создавал тут всяких экспериментов свои крючки показывают игрушки и прототип даже ножек дать угадать что я буду делать да конечно операции игрушки и наиграете им на и мне кажется, всякие теоретики будут тут, блин, высматривать, что тут может в череп, может это лице прототипа, может это наше лице. Кстати, реально, возможно, это лице наше. Хотя, какая-то тупая, тупая теория, потому что держит ножик прототип. Как там может быть наше лице? Скорее всего, это какой-то череп, как было в фанатских видео про прототипы. И вам ничего это не напоминает? Это, бляха, кадр из третьей главы трейлера ну как бы там был тоже пустый коридор, потом появляется глаза Кэтнепа, и она нас лякает, и все. А тут-то -а? пустый коридор, и появляются его ноги и руки. И все. Ножки и две ручки. И самое прикольное то, что можно попробовать сделать скриншот и сделать великую яркость. Мне кажется, теоретики это будут сразу делать. Это будут сразу делать. Ты типа, час, и ты, типа, че в коробку, че шо, ну, короче, куда-то идти нам надо. А если он не Ну, тут у нас уже голова пятая. А, речи. Ну, это отсылка, наверное, на цей. Отсылка на, я Ну, типа, то, что там будут всякие эксперименты, всякие поломанные игрушки. Ну, тут добавлять и в Steam, там, Epic Games Store короче, всем спасибо за разбор Моб Ну шо ж, это был достаточно прикольный разбор. Мне понравился Тореллер и глава выйдет, получается, я не знаю, как это считать, но, короче, интересно, она хотя бы выйдет в этом году. Как бы, да. Ну шо ж, спасибо за просмотр, да, это такое коротенькое видео. Спасибо за просмотр, с вами был Хаги Геймс, Всем удачи, всем пока.